Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дажди нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Внегда призвать ими, услышим я Бога правды моя, в скорби распространил Мессии, ущедри мя и услыши молитву мою, сынове человечести, доколе тяжкосердие, вскую любите суету и ищите лжи, и увидите, яко удиви Господь преподобного своего, Господь услышит мя, внегда возвать ими к Нему, гневайтесь и не согрешайте, я же глаголите в сердцах ваших, на ложах ваших умилитеся, пожрите жертву правды и уповайте на Господа. Мнози глаголют, кто явит нам благая, знаменося на нас свет лица Твоего, Господи. Дал еси веселье в сердце моем, от плода пшеницы вина и лея своего умножишася, в мире вкупе усну и почию, яко Ты, Господи, единого на уповании вселил меси. Да коли, Господи, забудешь имя до конца,
доколе отвращаешь лице Твое от меня, доколе положу советы в души моей, болезни в сердце моем день и ночь, доколе вознесется враг мой на мя, призри, услыши мя, Господи Боже мой, просвети очи мои, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него, стужающие ми возрадуются, аще подвижуся, аз же на милость Твою повах, возрадуется сердце мое спасении Твоем, воспою Господи ве благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышнего, призри, услыши мя, Господи Боже мой, просвети очи мои, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь! На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек! Правдою Твоею избави мя и изми мя, преклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя, буди ми в Бога защитителя и в дом прибежища еже спасти мя, яко держава моя и прибежище мое иси Ты, и имени Твоего ради наставишь мя и препитаешь мя, изведешь мя от сети сия и уже с крышами, яко Ты иси защититель мой, Господи, в руце Твои предложу дух мой, избавил мя иси, Господи Боже истины, возненавидела иси хранящие суеты в отче, аз же на Господа уповах, возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрел еси на смирение мое, спасла еси от нужд душу мою, и неси мене затворил в руках вражиих, поставил еси на пространне нози мои, помилуй мя, Господи, яко скорблю, смятеси ярости и око мое, душа моя и утроба моя, яко исчезе в болезни живот мой, и лето моя в воздыханиях, изнеможе нищетою крепость моя, и кости моя сметошася, от всех враг моих бых поношение, и соседом моим зело, и страх знаемым моим, видящие мя вон, бежаши от мене, забвен бых, яко мертв от сердца, бых, яко сосуд погублен, яко слышах гождение многих живущих окрест, внегда собратися им в купе на мя, прияти душу мою совещаша, аз же на тя, Господи, уповах рех ты си Бог мой, в руку Твоею жребий мои, избави мя из руки враг моих и отгонящих мя, просвети лице Твое на раба Твоего, спаси мя милостью Твоею, Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивее и снидут в ад, небо да будут устны льстивые, глаголющие на праведного беззаконие, гордынею и уничижением, коль многое множество благости Твоей, о Господи, и уже скрылась и боящимся Тебе, соделалась и уповающим на Тя пред сыны человеческими, скрыши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческа, покрыши их крови от пререкания язык, благословен Господь, яко удиви милость свою в ограде ограждения, аз же рех во иступлении моем, отвержен есмь от лица очию Твоею, сего ради услышал еси глас молитвы мои я, внегда возвах к Тебе, возлюбите Господа все преподобнее Его, яко истины взыскает Господь, воздает излише творящим гордыню, мужайтесь и докрепится сердце ваше, все уповающие на Господа, живые в помощи Вышнего, в
крови Бога Небесного водворится, речет Господи, весь заступник мой си, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко то избавит тебя от сети ловчие, от словесе мятежно, плечма своима осенит тебя, и под крыле Его надеешься, оружием обыдет тебя истина Его, не убоишься от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей я тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешников узришь, яко ты, Господи, упование мое, вышнего положил есть и прибежище твое. Не придет к тебе зло, и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть тебе, сохраните тебя во всех путях твоих. На руках возьмут тебя, да никогда приткнешь, а камень ногу твою, на аспиды и василиска наступишь, и поперешь и льва, и змия, яко на мя уповай, избавлю и покрыю, яко позна имя мое, воззовет ко мне и услышу его». С ним есть в скорби, изму Его и прославлю Его, долготою дней исполню Его, и явлю Ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь.
Тебя, Господи, вечер прошу с нощью, без греха подождими спаси и спаси мя. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, день пришед, славословлю Тебя, Владыко, вечер прошу с нощью, без соблазнства подождими спаси и спаси мя. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. День пришед, песнословлю Тя, святый, вечер прошу с ночью, ненавечен подождими спаси, и спаси мя. Бесплотное естество херувимское, немолчными песнями Тя славословят. Шестокрильное животное Серафибии, непрестанными гласы Тя превозносят. Ангелов же все воинство тресвятыми песнями Тя восхваляют. Прежде бо всех есть и Сы Отец, и собезначально имаше Твоего Сына, и равночестно нося и Духа жизни, Троице являешь и нераздельное, Пресвятая Дева, Мати Божия, и же Слово Самовицы и Слуги, Пророк же и мученик Фелиции, яко бессмертно имущий жизни, о всех молитесь прилежно, яко всись мы в бедах, да прелести избавшись лукавого. Ангельскую вопием песни, святые, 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 тресвятые Господи, помилуй и спаси нас, аминь. Святый Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святый Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Святый Боже, святые крепкие, святые бессмертные, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный, дажди нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слово рожчую, сущую Богородицу Тя величаем, именем Господним, святейший Владыко, благослови. Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Господи, Господи, избавляй нас от всякие стрелы, летящие во дни, избави нас и от всякие вещи во тьме приходящие, прими жертву вечернюю рук наших воздеяния, сподоби же нас и ночное поприще без порока прийти, неискушенный от злых, избави нас от всякого смущения и боязни, я же дьявола нам пребывающая, даруй душам нашим умиление и помыслом нашим попечение, еже на страшнем и праведнем Твоем суде испытание, пригвозди страху Твоему плоти наша, и умертви уды наша, сущие на земли, да и сонным безмолвием просветимся зрением судеб Твоих. Отыми же от нас всякое мечтание, неподобное и похоть вредную. Восстави же нас во время молитвы, утвержденной в вере и преспевающие в заповедях Твоих, благоволением и благостью единородного Сына Твоего. С Ним же благословен еси, с пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Господи, услыши молитву мою и вопль мой к Тебе да приидет, не отврати лица Твоего от меня, вонь же аще день скорблю, преклони ко мне ухо Твое, вонь же аще день призову Тя, скоро услыши мя, яко исчезоши, яко дым дни мои, и кости мои, яко сушило сосхошися, уязвен бы их, яко трава, и исши сердце мое, яко забых снести хлеб мой, от глаза воздыхания моего, прильпе кость моя плоти моей, уподобихся нея среди пустыней, бых яко ночный вран на нырище, вдех и бых яко птица, собящаяся на зе, весь день по нашахуми врази мои, и хвалищимя мною кляняхося, за не пепел яко хлеб ядях, и питье мое с плачем растворях, от лица гнева Твоего и ярости Твоя, яко вознес низвергал мя еси, дни мои яко сень уклонишеся, и аз яко сен исхох. Ты же, Господи, вовек пребываешь, и память Твоя в род и род, Ты воскрес, ущедриши Сиона, яко время ущедрите Его, яко приеде время, яко благоволишь раби Твои камени Его, и перст Его ущедрят, и убоятся языцы имени Господня, и все цари земсти, и славы Твоя, яко созижден Господь Сиона, и явится во славе Своей, презрена молитву смиренных, и не уничижи моления их, да напишется сие в рот ин, и люди зиждями восхвалят Господа, яко приниче с высоты святые Своя, Господь с небеси на землю презре, услышите воздыхание окованных, разрешите сына умершленных, возвестите в Сионе имя Господне и хвалу Его в Иерусалиме, внегда собрадися людям вкупе царем, еже работайте Господеве, отвещай ему на пути крепости Его, умоление дней моих возвестими, не возведи меня в преполовение дней моих, вроде родов лета Твоя, в началях Ты, Господи, землю основал и сидела руку Твоею суть небеса, та погибнут Ты же пребываешь, и вся яко риза обещают, и яко одежду свиешия изменится, Ты же тождеси, лето Твоя не оскудеют, сынови раб Твоих селятся, и семьи их вовек исправится.
Господи, Вседержителю Божий, Отец наших, Авраамов, Исааков, Иаков, и семени их праведного сотворивы небо и землю, со всей леботой их и связавы море словом повеления Твоего, заключивы бездну и запечатствовы ее страшным и славным именем Твоим, и гоже вся боятся и трепещут от лица силы Твоей, яко небостоянно великолепие славы Твоей, и нестерпим гнев еже на грешники обрещения Твоего, безмерно же не исследована милость обещания Твоего. Ты бы си, Господь Вышний, благоутробен, долготерпелив и многомилостив, и кайся о зломах человеческих. Ты, Господи, по множеству благости Твоей, обещал си покаяние, оставление согрешившим Тебе, и множеством щедрот Твоих определил си покаяние грешникам во спасение. Ты, оба Господи, Божий сил, не положил си покаяние праведным Аврааму, Исааку, Иакову, не согрешившим Тебе, но положил си покаяние на мне грешним за не согреших паче числа песка морского, умножася беззаконие мое, Господи, умножася беззаконие мое, и не сем достоин возреть и видеть и высоту небесную от множества неправд моих. Слячен есть многими узами железными, воеже не возвести главы мои я, и не сме ослабления, за не прогневах ярость Твою и лукавы пред Тобой сотворих, не сотворивай воли Твои я, и не сохранивай повелений Твоих, и ныне преклоняй колено сердца, требуя от Тебе благости. Согреши, Господи, согреших и беззаконие мое, азве, но прошу, молясь, ослаби ми, Господи, ослаби ми, и не погуби меня со беззаконьми моими, ниже век враждовав, соблюдешь зол моих, ниже осудишь имя преисподних земли, за нет иси, Божий Бог, кающихся, и на мне явиши всю благость свою, яко недостойно суще спасеши мя по мнозе милости Твоей, и восхвалю Тя вы на водних живота моего, яко Тя поет вся сила небесная, и Твоя есть слава во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, Святый, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Отче наше же, си на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Say.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения, Серафим, без истления, Бога Слово Роша, сущую Богородицу Тебя величаем, именем Господним, святейший Владыко, благословим. Благослови святейшего Владыки нашего, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. Владыка Божий, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святый Душе, едино Божество, едино сила, помилуй мя грешного, имя же веся судьбами, спаси мя недостойного раба Твоего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареве и Богу нашему. Боже, во имя помощь мою вонми, Господи, помощи мне почися, да постыдятся и посрамятся, ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся, хотящие ми злая, да возвратятся, обестыдящиеся, глаголющие ми благо же, благо же, да возрадуются и возвеселятся о Тебе все ищущие, Тебе, Боже, и да глаголют выну, да возвеличится Господь, любящий спасение Твое, аже нищий есть мой Бог, Боже, помози мне, помощник мой, избавитель мой, Ты, Господи, не закосни. Слава Вышних Богу и на земле мир, в человецах благоволение, хвалим Тя, благословим Тя, кланим Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великий ради славы Твоей я, Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный, Иисусе Христе, Святой Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сыне Отечь, в земле грех мира помилуй нас, в земле грехи мира прими молитву нашу, сидяю одесную Отца, помилуй нас, яко Ты еси един Господь, Ты еси един Господь Иисус Христос, славу Бога Отца, аминь. На всякую ночь благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки век века. Господи, прибежище было еси нам в род и род. Азре, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творите волю Твою, яко Ты еси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во свете Твоем узрим свет. Пробави милость Твою ведущим Тя, сподоби, Господи, в ночь сию без греха сохранитеся нам. Благословен еси, Господи, Божий Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, яко же уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, святый, просвети мя оправданием Твоими. Господи, милость Твоя вовек, дел руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
честного и животворящего Христа, предстательство и честных небесных сил бесплодных, честного славного пророка, предтечи и крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, и живосвятых отец наших, и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого, Григория Богослова, и Иоанна Златоустого, и живосвятых отца нашего Николая, архиепископ Мирликийского и чудотворца, святых равноапостольник Мефодия Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольник, великого князя Владимира и великой княгини Ольги, и живосвятых отец наших, святителя Михаила, первого митрополита Киевского, первосвятителя и московских и всея Руси, Петра, Алексея, Ионы, Макария, Филиппа, Ива, Ермогена и Тихона, митрополитов московских, Филарета, Иннокентия и Макария, святых славных и добропобедных мучеников, новомучеников и исповедников Церкви Русские, митрополита Киевского, Вениамина, митрополита Петроградского, Петра, митрополита Крутицкого, Илариона, архиепископа Верейского, святых царственных страстотерпцев, преподобномучениц великой княгини Елисаветы, инохини Варвары, преподобных и богоносных отец наших, преподобных отец старцев Оптинских, святых праведных Иоанна Кронштадтского и Алексея Московского, святых блаженных Ксении Петербургские и Матроны Московские, святых и праведных Бога Отец Иоакима и Анны, и всех святых молим Тя, много милостиве, Господи, услыши нас грешных, молящихся Тебе, и помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господине и Отце нашим, святейшим патриархе Кирилле, и о Господине, высокопреосвященнейшем архиепископе Сергии, и о всем во Христе братстве нашем, и о всякой души христианской, скорбящей же озлобленней, милости Божией и помощи требующей, о покровении града сего и живущих в нем, о мире и состоянии всего мира, о благостоянии святых Божиих церквей, о спасении, помощи, сочаянием и страхом Божиим, труждающихся и служащих отец и братьев наших, о оставшихся и в отшествии сущих, о исцелении в немощах лежащих, о успении, о славе, блажении памяти и оставлении грехов всех прежде отшедших отец и братьев наших, где лежащих и повсюду православных, о избавлении плененных и о братьях наших во службах сущих и о всех служащих и служивших во святом храме сем, рцем. Господи, помилуй,
Еще молимся, о еже сохранитеся, первопрестольному граду нашему и святому храму сему и всякому граду и стране от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествий наплеменников и междоусобные брани, о еже милостиву и благоветливу быть благому и человеколюбивому Богу нашему, отратите всякий гнев на недвижимый, избавите ны от належащего и праведного своего прещения, и помиловати. Ежу слышите Господу Богу глас моления нас грешных и помиловати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услышаны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, и сущих в море далече, и милостив, милостив буде владыка гресях наших, и помилуй ны, милостив бое человека любец Бог еси, и тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем! Славы наша, Господи, ви преклонни! Господи! Владыко, многомилостиви, Господи Иисусе Христе, Боже наш, молитвами Всепречистая Владычицы нашей Богородицы и присно Девы Марии, силу и честнагу и животворящего креста, предстательств их честных небесных сил бесплотных, честнагославного пророка Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостол, святых славных и добропобедных мучеников преподобных, и богоносных отец наших, и живосвятых отец наших, и вселенских великих учителей и святителей, Василия Великого Григория Богослова и Иоанна Златоустого, и живосвятых отца нашего Николая Чудотворца, архиепископа Мирликийского, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей славянских, святых равноапостольных великого князя Владимира и великие княгини Ольги, и же во святых отец наших, святителя Михаила Первого, митрополита Киевского, первосвятителей московских и всея Руси, Петра, Алексионы, Макария, Филиппа, Иова, Ермогена и Тихона, митрополитов московских Филарета, Иннокентия и Макария, великомученика и победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеимона, святые великомученицы Варвары, новомучеников и исповедников Церкви Русские, священномучеников Владимира, митрополита Киевского Вениамина, митрополита Петроградского Петра, митрополита Крутицкого, Илариона, архиепископа Верейского, святых царственных страстотерпцев и преподобно-мучениц великие княгини Елисаветы и инокини Варвары,
преподобных и богоносных отец наших Сергия Радонежского и Серафима Саровского, преподобных отец старцев оптинских, преподобных отцев Киево-Печерских, святых праведных Иоанна Кронштадтского и Алексея Московского, святых блаженных Ксении Петербургские и Матроны Московские, святых и праведных Бога Отец, Иаким и Анны, и всех святых Твоих, благоприятно сотвори молитву нашу, даруй нам оставление прегрешений наших, покры нас кровом крылу Твоею, отжени от нас всякого врага и супостата, умери нашу жизнь, Господи, помилуй нас и мир Твой, и спаси души наши, яко благ и человеку любец.
Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во имя Отца, не крещающегося Тебе, Господи, грешное явится поклонение, родители, погласите день слова же Тебе. Христе Боже наш, благослови вы пять хлебов и пять тысяч насыти вы, сам благослови хлебы сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия в ограде сем и во всем мире Твоем, и вкушающие от них верные освети. Яко Тыси, благословляя и освящая всяческое, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем, всесвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Господи, благослови нас ныне и навек.
Господне на вас, того благодать и человеколюбием всегда, ныне и присно и во веки веков. Господи, что се умножь остужающими, и мнози восстают на мя, мнози глаголят души моей, не спасением в Боге Его. Ты же, Господи, заступник мой, еси слава моя, возносяй главу мою, гласом моим ко Господу возвак и услыша мя, от горы святые своя, асусу ног из паха восстав, яко Господь заступит мя. Не убоюсь от тем людей, окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующими в суе, зубы грешников сокрушил еси. Господня есть спасение, и на людях Твоих благословение Твое. А сутонок из пах восстав, яко Господь заступит мя. Господи, да не яростью Твоею обличиши меня, ниже гневом Твоим накажи меня. Яко стрела Твоя унзоша во мне, и утвердилась на мне руку Твою. Несть исцеление в плоти моей от лица гнева Твоего, несть мира в костях моих от лица грех моих. Яко беззаконие моя предотоша главу мою, яко бремя тяжкое тяготеша на мне, восмердеша и согниша раны моя от лица безумия моего. По страдах и слякохся до конца, весь день сетая хождах, яко лядвим и наполнишься поруганий, и несть исцеление в плоти моей, озлоблен бых и смирихся до дела, рыках от воздыхания сердца моего. Господи, пред Тобою все желания мои, и воздыхание мое от Тебя не утаися. Сердце мое смятеся, оставь мя сила моя, и свет очию моей, и то и несть со мною. Друзи мои, и искренне мои, прямо мне приближься и сташа, и ближними отдалече меня сташа, и нуждах усечащие душу мою, и ищущие злая мне глаголах усуетная, и льстивным весь день поучахуся.
Адже яко глух не слышак, и яко нем не отвязаю уст своих, и бых, как очек не слыша, и не имею во всех своих обличения, яко на тебя, Господи, уповал, ты услышишь, и Господи, Боже мой, яко рек, да никогда порадуемся врази мои, и мне подвижаться ногам моим на мявель речи ваша, яко на раны готовы болезнь моя предо мной есть выну, яко беззаконие мое, а возвещу я попекусь о гресе моем. Врази же мои живут, и укрепишися паче меня, и умножишься ненавидящие меня без правды, воздающие мне зла во благая болгах у меня, за негоня благостыню. Не оставь меня, Господи, Боже мой, не отступи от меня, вонми в помощь мою, Господи, спасение моего. Не оставь меня, Господи, Боже мой, не отступи от меня, вонми в помощь мою, Господи, спасение моего. Боже, Боже мой, к Тебе утренне возжада Тебе душа моя, коль множится и Тебя плоть моя, в земле пусть и непроходнее, и безводнее, таково святем явихся Тебе, видите силу Твою и славу Твою, яко лучи милость Твоя, паче живот, устне мои похвалите Тебя, так облагословите Тебя в животе моем, и о именем Твоем воздержу руцы мои, яко от тука и масти да исполнится душа моя, и устном радости восхвалят Тебя уста моя. Аще поминак Тебя на постели моей, на утренник поучакся в Тебя, яко былси помощник мой, и в крое крылу Ты возрадуйся, прильпе душа моя по Тебе, меня же прият десница Твоя, тижевству искаша душу мою, внидут в преисподние земли, преданятся в руки оружия, части лица вам будут, царь же возвеселится о Бозе, похвалится вся клянися им, я, когда градишься уста глаголящих неправедное, на утренних поучакся в Тебя, яко былси помощник мой, и в крови и крылу Твоя возрадуйся, прильпе душа моя по Тебе, меня же прият десница Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Боже, спасение моего во дни возвах и в ночи пред Тобою, да внидет при Тебя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему, яко исполнися зол душа моя, и живот мой аду приближися, применен бых с нисходящими в ров, бых окачах без помощи в мертвых свободь, яко язвы не спящие во гробе, их же не помянулось и к тому, идти от руки Твоей отреновения быша. Положишь меня в рове преисподнем, в темных и сене смертней, на мне утвердися ярость Твоя, и вся волны Твоя навелась и на мя, удалился знамых моих от меня, положишь меня мерзость себе, предан бы их и не исхождав. Очи мои изнемогости от нищеты, возвах к Тебе, Господи, весь день, воздег к Тебе руцы мои, еда мертвыми Твоих и чудеса, или и врачи Тебе воскресят, и исповедятся Тебе, еда повесит в гробе милость Твою, и истину Твою погибели, еда познана вот мне чудеса Твоя, и правда Твоя в земле забвенней, и аз к Тебе, Господи, возвах, и утро молитва моя предварит Тебя». Скую, Господи, отриши душу мою, отвращайши лице Твое от меня, не исчезь мазм, и в трудях от юности моя, вознешься, смирихся и не могу, на мне придошь о гневе Твое, устрашение Твое возмутишь меня, обыдовши моя, когда, яко вода весь день, одержавши меня вкупе, удались от меня друга искреннего и знаемых моих страстей. Господи Боже, спасение мое во дни возвах и в ночи пред Тобою, да внидет при Тебя молитва моя, преклони ухо Твое к молению моему. Благослови душа моя Господа и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови душа моя Господа и не забывай всех воздаяний Его, очищающего вся беззаконие Твое, исцеляющего вся недуги Твое, избавляющего от истления живот Твой, венчающего Тебя милостью и щедротами, исполняющего благих желания Твои, обновиться, яко орля юность Твоя, творяй милостыня, Господь, и судьбу всем обидимым, сказав пути своему Исею, сыновом Израилем, хотение Своя, щедрый милостив Господь, долго терпеливый, много милостив, не до конца прогневается, ниже век враждует,
не по беззакониям нашим сотворил есть нам, ниже по грехам нашим воздал есть нам, яко по высоте небесней от земли утвердил есть Господь милость свою на боящихся Его. Елико стоит восток и от запад, удалил есть от нас беззаконие наше, яко щедрит Отец Сыны, ущедри Господь боящихся Его, яко той поза создание наше, поминуя коперстись мы. Человек, яко трава, яко дни, яко цвет сельный, так и отцветет, яко дух пройди в нем и не будет, и не познает ему места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правды на сынах сынов, хранящих завет Его, и помнящих заповеди Его творития. Господь на небеси уготова престол свой, и царство во всеми обладает. Благословите Господа все ангели Его, сильные крепостью и творящие Слово Его, услышите глас словес Его. Благословите Господа все силы Его, слуги Его, творящие волю Его. Благословите Господа все дела Его, на всяком месте владычестве Его. Благослови душа моя Господа, на всяком месте владычестве Его. Благослови душа моя Господа. Господи, услыши молитву мою, внуши моление воистине Твоей, услыши меня в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобою всяк живый, яко погна враг душу мою, смирил есть в землю живот мой, посадил меня в темных, яко мертвые века, и уны во мне дух мой, во мне смейтеся сердце мое, помяну огни древние, поучихся во всех делек Твоих, в творении руку Твоей поучахся. Воздех к Тебе, руцы мои, душа моя, ко земля безводная Тебе. Скоро услыши меня, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоего от меня, и уподоблюсь нисходящим в ров. Слышу, но сотвори мне за утро милость Твою, яко на Тебя уповах, скажи мне, Господи, путь, вон же пойду, яко к Тебе взяк душу мою. Измий меня от враг моих, Господи, к Тебе прибегу, научи меня творить и волю Твою, яко Ты иси Бог мой, дух Твой благий, наставит меня на землю праву. Имя Твое ради Господи, живишь имя, правдой Твоей изведешь от печали душу мою, и милостью Твоей потребишь и враги моя, и погубишь вся стужающая души моей, яко озраб Твой есть. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не вниди в суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. И вам, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Послышь в мире и спасение душ наших, Господу, помолимся. Мире всего мира, благостояний святых Божьих церквей и соединений всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во святем храме всем и с верою благоговением и страхом Божьим ходящих вон, Господу помолимся. Господи, Господине и Отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, о преосвященных архиепископе, честнем пресвитер своего Христе диаконстве, о всем причи людях, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимой стране нашей, властях и воинстве я, Господу помолимся. Господи, в первопрестольном граде нашем, всяком граде и стране, и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздуха, во изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугающих, страждущих, плененных, и о спасении их,
Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитесь нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Бо Господи, явися нам, благослови гряды во имя Господне, исповедайтеся, Господи, яко благ, яко век милостиго. А вышедшего бы душа мя именем Господним приземляться, я уже буду и по имя Господня, камень и гузыри приглашать Иисусе Сима Сандалуна, от Господа весь издивен, в очи всех наших. О Господь, сними сама, благослови гряды во имя Господне. Thank you.
Паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш, Христу Богу предадим. Господи, яко благословися имя Твое, и прославися Царство Твое, Отца и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Тише, пожалуйста, тише.
час четвертый, море виде и побеже, Иордан, возвратися вспять. Море виде и побеже, Иордан, возвратися вспять. Хоть есть море, яко побегло иси, и тебе, Иордане, яко возвратился, еси Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси Боже наш, и во святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его в отвержении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание слышанию Святого Евангелия Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Прости, услышим Святого Евангелия. Мир всем. И духове твоему. От Марка Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Он мем. Во время она прииди Иисус от Назарета Галилейского и крестися от Иоанна в Иордане, и обе восходят воды, видя разводящиеся небеса, и духа яко голубь сходящ нань, и глас бы с небесе, ты си сын мой возлюбленный, о нем же благоволи. Бога привлечь шагом, по земле ходишь и пивай.
святы не научиться, непостижимый Господи, слово Тебе. Милости, щедротами, человеколюбием единородного Твоего Сына, с Ним же благословен еси, со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Дамы истлевшего обновляя струями иорданскими, и змеев главы гнездящихся сокрушает церковь веков Господь, и яко прославися. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, скверно омывая человеку, сим очищся в Иордане, им же восходе в водобе сие живе прибыв, сущие во тьме пресвящая Господь, яко прославися. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, утруявшийся человеком светоносну, ныне из пустыни к водам иорданским преклонил еси царю солнце Твою выю, лико мрачно родоначальника исхитити, скверны же всякие очистите тварь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, безначальный струя вспогревшийся Тебе слове, нового приводишь и истлевшего лестью, всего не сказано от Отца прием глаз державен, сей возлюбленный равен же мне отрок естество. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Боже наш, слава Тебе, неплодные древли и бесчадные люди дней свесились о Христова Церковь, водой во и Духом Сынови Тебе родившийся верою взывающе, несть свят, яко же Бог наш. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, велием гласом в пустыне вопиет предтеча, Христу готовайте пути, и стези Богу нашему правы соделайте, верою взывающе, несть свят, яко же Бог наш. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, умерщвление первое насадивый тварь, зверя злодейственного вобрящся в естество, омрачается плотским пришествием, утруявшийся, приразився, владыце, сокрушите свою враждебную главу. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, влечет в себе богозданное естество, утробы мучителя погребенные пределы, рождается паки земнородных обновления, дело державно совершая владыку, приди, бо тое, очистите хотя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Помазанный своей возносяй,
Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувшие сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Себе, Господи! Яко Ты си Бог наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Когда явлением Твоим просветил, если всяческое, то я славный неверием моря побеже, и Иордан долинь теки возвратися, к небеси возвышая нас, но высотою божественных заповедей Твоих соблюди, Христе Боже, молитвами Богородицы, и помилуй нас. Боже наш, слава Тебе, очищаемо солнце, кто видит, проповедник вопиет пресветлое естеством, да Тебе водами сияние славы, Отца образ пресносущного мыю, и сенус и огню прикоснусь от Твоего божества, Ты бы, Иси Христос, Божия мудрость и сила. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, яви божественный, и же име благоговение Моисея, прилучися Тебе, якобы искупины Тебя возгласиша, разумея обет в родилице, а же как я Тебя увижу ясно, или как руку положу на Тебя, Ты бы си Христос, Божия мудрость и сила. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, послан от Отца всесветлое слово, ночь отгнать из вас мрачное стремление, и искрените грядеший человека в грехи, Сына же привлечи Твоим крещением блаже, светлый от струй иорданский. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, самое провидев нареченное слово, ясно проповедник в обе твари, сей прежде меня вторые плотью сообразен, просия божественную силу, враждебный наш отъять и грех. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Услыша, Господи, глас Твоей Божьей репрессии, глас вопиющий на пустыне, яко воззрел еси над водами многими, Твоему свидетельству есть Сыну, верец был, сошедший на Духом возлюби, Ты еси Христос, Божия мудрость и сила. Христос, Животоначальник, разреши, слава
Тебе, Боже наш, слава Тебе, сшедшимся из числа людям от Иоанна, креститесь и сам посреди их ста, провозгласи же предстоящим, кто показание по кореви гнева вам уклонитесь, хотящего быть, плоды достойны Христу сотворите, предстояй бы ныне мир даруем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, тело телезиждитель посреди стояй, яко един всех сердца испытуя, чистительную же лопату рукой прием, всемирное гумно всемудре разлучает, неплодие поля, благоплодным вечным живот дарует. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, видя всежителя вам раться при грешении пленницами неизбежными, и кожа вообрази персты поставляет на обою раму, воздвиг горе ныне во многотекущих водах, омывая студа древнего Адамового злага нрава. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, со благочестием придется прилежно, ко источникам причистым течения спасительного, слово усмотряющее от нетленное, почерпало приносящее жажды божественные, мира сладостнее, исцеляя недуг. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Тебе, Боже наш, слава Тебе, рожца нетленна от Бога и Отца, от Девы кроме скверной воплощается Христос, Ему же ремень, я же от нас слово сочетание, разрешите неудоб учит предтеча, земнородный от лести избавляя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, огнем крестит конечным Христос противный, а не Бога мудрствующих Его, Духом же обновляет водой благодати разумливое божество Его, от прегрешений избавляя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, от глубинного льва при вечерней стране пророк во внутренне хваляйся, аме произведи паки бытия спасение, от змеи человека-убийцы всем, предъявляю последнее лето. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, отверсту небо всесветлых писаний, ученик зрит от Отца посылаемый, пребывает же Дух на пречистом слове, нашед яко голубь незреченным образом, людям же является пришедшим ко Владыце. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, светильник святой, Дениса солнца предтеча пустыни покатися, всего перед людям мы предложили святися, всего признали Христос. Паки и паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Купи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш,
Христу Богу предадим. Господи, Ты боись и Царь мира, и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Трепетом и чудом предстоях, верно не силы ангельские, смотрящие толико Божие схождения, яко нержая превышник, вот состав, в водах плодоносит стояши, Бог Отец наш. Слово Тебе, Боже наш, слово Тебе, всевернее в нем же совершение прияку, богословище немолчно с ангелы, прославим Отца и Сына и Духа Святаго, сего Троица и постась единосущная, един же Бог, Ему же поем, благословен еси Господи Боже во веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, раздельши сердце на древнем посуху приходят люди Израиль си, Тебе, державнейшего содержащая тварь, некоснительне, ныне в одах неописующий, и тлений полезней стези. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, вемые первые всепагубный поток, милости на Тебя всех во тлю привести, отре великие сотворяй странное, ныне же потопче Христе, грех за благосердие человеческое спасение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но наше благочестивый Бог, пищи в огне не приобщившее все, что между кросты не вредимы сохрани, и Божия огне вас не суждение, те же хлопья не орошали ми благо. Слава Тебе,
отложи страх весь, избавитель предтечи рече. Мне же повинися я ко благому, мне приступи себе естеством в их. Моим повелением покорись и крест мяса сшедшего, иконы благословят люди и превозносят во все веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Троица явление в Иордане бысть, самое бо пребожественное естество Отец возгласи. Сей крещаемый, Сын возлюбленный мой, Дух же приди к подобному, Его же благословят люди и превозносят во все веки. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, три боговитни, якобы огни, орошаями озирающиеся, дреми все светли святынями, яви богозамаху превышне естество, смешение человеческим, огнепалящее росою милостивно, всяку пагубную лесть. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, да убелится всякое земное естество, от падения на нено небо возводимо, им же бо вся соблюдаются, словом текучими струями омывшися, при грешении прежних убеже, пресветло измовенно. Благословим Отца и Сына и Святаго Духа Господа. И ныне присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Благословим, поклоняемся Господи, век поющий и превозносящий во все веки. Тойну преславную помилостная Бога запись, источившая росу, Его же благословят люди, и превозносят во все веки. Величай, душа моя, честнейшую горних воинств Деву Пречистую Богородицу. Не научится язык благохвалить, и подосая них, из умерла не живут, и примирны дети для Богородицы. Священным ныне приступите, пой к Богу, верою глаголю просветитеся, сей нищий возводом в падении, ибо того услыша Господь, пришед струями иорданскими, тленного же обнови. Исаия глаголит, измытися, очиститеся, лукавствие пред Господом оставите, жаждущие на воду живо идите, кропитва водой обновляя Христос, приступающие к Нему верою,
и к животу нестаремому крещает духом. Моисею купиной явленное гряди странными уставы соделанная, и якобы спасайся огонь носящий, дева светоносно росший, благодетеля, в иорданских же струях явленно. Совершая человеческое существо, царю безначальнее, духа общением, струями чистыми отмыв, и тьмы крепость же посрамлю возвышенную, ныне в бесстрастнем воздать и житие. Помолимся. Господи, помилуй. Господи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Есть как и пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, якотя хвалятся силы небесные, Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Преподобнее Его, свет от света во сияние.
святою Весною освободи нас. Яко ти єси един святий, єси един Господь, Ісус Христос, в славу Святый, Божий, Святый, крепкий, Святый, бессмертный, помилуй.
Боже, повелицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй. Помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине и Отце нашем, святейшем патриархе Кирилле, о преосвященных архиепископах и епископах, и все во Христе братьи наши. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимой стране нашей, властях и воинстве ее, да тихое безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о блаженных и преснопамятных создателях святого храма сего и о всех прежде почивших отцах и братьях, здесь лежащих и повсюду православный. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и оставлении грехов рабов Божьих, братьев и прихожан святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме всем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. И молитву нашу Господи верь. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Всегда совершенно, свято, мирно и безгрешно у Господа просим. Ангела мирно, верный наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Прочее время живота нашего в мире и покаяния и скончати у Господа просим. Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшном судище Христове просим. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми, помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко Бог милости, щедроты человеколюбия еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Мир всем. Наши Господи, ви преклони. Ежемиловати и спасательны, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Премудрость. Святейший Владыко, благослови. Си благослови.
благословен Христос Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, святой православный мир, православный мессия, во век века. Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшие херувимы, славнейшие, без сомнения, серафим, без истинья богослова, вышесущая Богородица, все величает. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и престол, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. В Иордане креститесь из воли от Иоанна, нашего ради спасения, Христос истинный Бог наш, молитвами пречистая Своя Матери, святых славных и всех вальных апостол, святых и праведных Богоотец, Иоакима и Анны и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу, Цареви нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареви Богу нашему, милости сонного споете ми, Господи, пою и разумей в пути непорочне, когда приедешь и ко мне, прихождах не злоби сердца моего посреди дома моего, не предлагах пред очима моим, а вещь законопреступную, творящие преступления и возненавидях, не прельпи мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познах, а клеветающего-то искреннего своего сего изгонях, гордым оком и несытым сердцем сим не ядях, очи мои на верные земли посаждать я со мною, ходя и по пути непорочну семи служаше, не живяши посреди дома моего, творяй гордыню, глаголи неправедные, не исправляши пред очима моима, во утре сбивахся грешной земли, еже потребите анграда Господня, все делающие беззаконие, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Славу Отцу и Сыну и Святому Духу! Во Иордане, крещающийся Тебе, Господи, тройческое явися поклонение, родители могла свидетельство ваше небе, возлюбленного Тя Сына именуя, и дух видя голубине, известно ваше словесе утверждение, являйся Христе Божий, мир просвещей, слава Тебе, и ныне пресно и во веки веков, аминь. Что Тебя наречемо благодатное, небо Якова сияло, и солнце правды, рай Яков прозябла, и цвет нетления, деву Яков прибыла, и нетленно, чистая Матерь Якова имела, и на святых Твоих объятиях, Сына всех Бога, того молись, спастись душам нашим, стопы мое направи по словеси Твоему, и да не обладает мною всякое беззаконие, избави меня от клеветы человеческие, сохраню заповеди Твоя,
лице Твое просвети на раба Твоего, и научим оправданием Твоим, да исполнится уста моя хваление Твоего, Господи, якуда воспою славу Твою, весь день великолепие Твое. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыко, прости беззаконие наше. Святые, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и си на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Явился и сей днесь вселенний свет Твой, Господи, знаменося на нас, в разуме поющих Тя. Пришел и сей, явился и сей, свет неприступный. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время и на всякий час на небесе и на земле поклоняемый и славим и Христе Боже, долго терпеливе, много милостиве, много благоутробне, и же праведное любя и грешное милуя, и же вся завыго спасение обещание ради будущих благ. Сам Господи, прими наше в часе молитвы, и исправи живот наш к заповедям Твоим, души нашего святителя соочисти, помышления исправи мысли очисти, и избави нас от всякие скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, до ополчением их соблюдаемы и наставляемы. Достигнем в соединении веры и в разум неприступные Твои славы, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Честнейший Херувим и славнейший, без сравнения, Серафим, без истления Бога Слово Росшее, сущая Богородицу Тебя величаем, именем Господним святейший Владыко благослови. Боже, ущедренный, благословины, просветилице Твое, наны помилуй ным. Аминь. Христе, свете истины, просвещай и освещай всякого человека, грядущего в мир, да знаменуется на нас свет лица Твоего, да в нем узрим свет неприступный, и исправи ступы наши к деланию заповедей Твоих, молитвы пречистые Твоя Матери и всех Твоих святых. Аминь. Среднеприступный.
Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и пресвятый во веки веков. Аминь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Святейший Владыко, благослови! Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистове Своя Матерь, а Ты славный всехвальный апостол и всех святых, помилуй, спаси от нас, яко благ и человеку любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ве.